Хотя, когда вы приедете на лодке, они начинают кружить, и когда вы уходите вниз, они за вами. Потому что они уже знают, привыкли, что дайвер в воде, обед в воде. Да, ну, не вы, а... На точку выйдем. Пойдем на точку. План 10-го прекрасное время для рыбалки. Должна клюнуть. Обычно видно, даже если рыба не клюет, видно, как она следует за блесной, интересуется. Здесь вот этого сейчас не происходило, поэтому хотим сменить местечко. Немножко впереди. Не клюет! Готовим рыбную соляночку за неимением мяса. Но с учетом изобилия рыб должно быть очень неплохо.